Итак, друзья, на канале снова Техник Механик. И сегодня я бы хотел показать неисправность подшипника в стиральной машине LG. Возможно, кому-то пригодится данное пособие, так как можете самостоятельно определить износ вашего подшипника. Вот моделька моей машины F8068SD. Когда у вас будет изношен подшипник, то при вращении барабана будет вот такой вот звук. Надеюсь, микрофон передаст. Это звук при 400 оборотах в минуту. При более быстром движении барабана звук усиливается. Ну, в принципе, здесь хорошо прослушивается. Надеюсь, звук был слышен. На данную машину, автомобиль хотел сказать, стиральную, идет гарантия 10 лет. Но самое хитрое в том, что гарантия идет только на двигатель с прямым приводом 10 лет. А так я вам, друзья, скажу одно. Все абсолютно стиральные машины такого плана, которые мне, в принципе, удавалось видеть, разбирать, ремонтировать, они все без труда, моторы, абсолютно все двигателя выхаживают, 10 лет железно. То есть у меня не было такого, чтобы там двигатель выходил со строя. Как правило, могут выйти со строя щетки, но они легко меняются. То есть вот у меня стоит вторая машина дома. Это LG, простая, без понтов, 2000 года выпуска. Вот за все время в том году поменяли щетки и поменялось около 4 тенов, так как вода плохого качества. И даже все эти волшебные силиты, мэджики там и прочее, в общем, вся химия, которая добавляется для того, чтобы не разрушался тен, все это ерунда. Тен все равно со временем от того, что постоянно греется, образуется накипь, выходит со строя. Поэтому вот, сегодня послушали звук подшипника, это его износ. То есть, если у вас вот так вот с такой же самой амплитудой, так же само шуршит он, то вам предстоит замена. Затягивать не надо, так как разбиваются дальше уже узлы. Поменять можно самостоятельно. Об этом будет следующий ролик, когда буду менять подшипник в данном аппарате. Соответственно, покажу, как все это делается. Все, надеюсь, кому-то помог определить неисправность. Поставьте лайк, подпишитесь на канал. Благодарю за внимание.